Доброго дня, В ефірі. Програма час інтерв'ю. Маємо нагоду поспілкуватися з народним депутатом, лідером УСДП Наталою Королевською. Вітаю вас, пані Наталі. Вітаю вас. Давайте пані. спочатку поговоримо про тенденції, які ми з нині спостерігаємо в таборі опозиції. Якщо не помиляюся, на день соборності ви підписали маніфест з громадянськими громадськими організаціями. Потім згодом під качанівською колонією ви ініціювали збір підписів щодо визнання Юлії Тимошенко політичним в'язнем. Згодом з громадськими лідерами ви погодили план дій щодо висунення їх у політику, у велику політику. Я так розумію. От зокрема, пригадую тоді один із найбільш радикальних таких лідерів протестного руху Ковальов. Сказав, що навіть готовий з вами піти у розвідку в цьому плані. В останні дні ми чули заяви щодо того, що погоджені списки опозиціонерів стосовно висування на мажоритарних округах. Скажіть, будь ласка, ваші дії? Чи варто їх сприймати в площині альтернативи, тому що е, сьогодні твориться, скажімо так, відбувається в е, опозиційному руху загалом? Дякую большое. Я дійсно благодарна гражданським лідерам за те, що вони прийняли таку. единую позицию, что сели все вместе за стол переговоров, что отложили свои личные каждые амбиции, и то, что и лидер афганцев, организации «Никто, кроме не нас», Александр Ковалев, и чернобыльцы, и активисты налогового Майдана, и фермеры, и дети войны высказали единую гражданскую позицию о том, что сегодня нужно приложить все усилия для освобождения Юлии Тимошенко, для освобождения Юрия Луценко. И готовы сегодня э, идти в политику, и поняли, что если они не займутся политикой, то политика занимается сегодня ими. И для того, чтобы изменить ситуацию в стране, нужно действовать и не проводить каждому отдельные акции протеста, отдельные инициативы, а нужно объединиться и действовать единым э, э, таким движением, единым... Э единой защитой, потому что иначе каждого из них по одиночке сегодня сломают. И когда сейчас афганцы защищают шахтеров-инвалидов, когда предприниматели поддерживают афганцев, когда они координируют свои действия, то результаты значительно более лучше, и тогда есть возможность реально изменить ситуацию в стране, потому что без новых лидеров, без людей, которые пользуются сегодня гражданской поддержкой, без тех, кто на протяжении последних двух лет показали реально свою оппозиционность, свою гражданскую позицию. Ведь афганцы первые взяли штурмом Верховную Раду. И сегодня на Александра Ковалева открыты уголовные дела, идут преследования. И действительно он попал под серьезную репрессивную, как и политики, машину власти. Сегодня на активиста налогового майдана Сергея Костакова продолжается давление, продолжаются суды, и сейчас он находится в Чехии, и мы поддерживаем, просит там политическое убежище. То есть сегодня как гражданские лидеры, так и лидеры оппозиции попали под серьезное преследование, и то, что гражданские лидеры на протяжении года заявляли, что мы вне политики, мы без политиков, и мы сами будем отстаивать права сегодня. Сегодня мы смогли вместе с ними сесть за стол переговоров, начинать координировать действия, и я приложу все усилия со своей стороны, чтобы эти люди, как новые лидеры, как лидеры мнений, как реальная оппозиция в стране, смогли попасть, прийти в политику и смогли своими дальнейшими действиями бороться за Украину. Наша задача сейчас, задача оппозиции, это 300 голосов на выборах в парламент. И когда будет 300 голосов, мы можем действительно сделать все, чтобы и ситуацию кардинально поменять и принять закон об импичменте и сформу... сформировать новое правительство и серьезно начинать построение новой экономики, новой страны. И поэтому с этими людьми не страшно идти действительно в разведку, и я благодарна им за поддержку, и со своей стороны буду делать все, чтобы поддержать их. Сегодня задача не только объединиться оппозиции, сегодня задача, чтобы оппозиция объединилась с народом. Потому что сейчас э, все люди в стране находятся к оппозиции, оппозицию выстраивают к власти, оппозицию выстраивают к политикам. Очень высокое недоверие. То нам нужно вернуть и завоевать это доверие. Но как людьми? они потрапляют в эту большую политику, если, в частности, места на мажоритарных выборчих кругах, я так понимаю, что уже заняты? Мы будем вести переговоры с партиями, которые входят в комитет сопротивления диктатуры, с тем, чтобы гражданские лидеры которые сегодня проводят ясную, понятную позицию в отношении действующей власти, в отношении Януковича, в отношении Азарова, которые сегодня борются, которые сегодня действительно являются лидерами мнений среди людей, должны получить поддержку оппозиции. Со стороны нашей политической силы, вы уже сказали, мы подписали манифест о сотрудничестве, мы подписали совместную резолюцию, мы скоординировали полностью план совместных действий, мы наметили проведение в ближайшее время форума гражданских лидеров, где уже будет выдвижение гражданских лидеров в политику. И непосредственно будем настаивать на том, чтобы оппозиционные партии также поддержали эту инициативу и поддержали все вместе гражданских лидеров. Потому что если в политику придут опять те же самые политики, если мы не обновим и не покажем новое, Качество політики, нових лідерів, нові можливості ми ніколи не построїмо нову страну. Буде просто переміна міст, і сьогодні нові лідери є. І ми повинні обеспечити э, можливості, э, політичний ліфт дати, э, щоб ці люди могли оказувати э, э, влияние на реальну політику. Якщо ну, говорити про нову країну, то э, уже два роки ми спостерігаємо, як її будує нинішня діюча влада. Так цими днями до речі, експерти, політологи. Політики підбивають підсумки перших двох років президентства Януковича. Що ви можете сказати з цього приводу? Як ви оціните оці два роки? За ці два роки людям стало жити в два рази хуже, в два рази виросли ціни на продукти питання, в два рази виросла плата за квартиру, в два рази збільшився державний долг. И э, тот э, сегодня рейтинг недоверия, э, который в свое время э, доверие Донбасс оказал э, э, и партии регионов, и Виктору Януковичу, и в свое время Запад оказал такой кредит терпения, то сегодня нетерпение, недоверие. Уже нет. И я проехала по всей Украине. Я была только за последние две недели. И в Полтаве, и в Львове, и в Запорожье, и в Харькове. И везде, абсолютно везде люди стали жить хуже. И абсолютно везде люди находятся сегодня в оппозиции к политикам, в оппозиции к власти. И сейчас есть единая заслуга у этой власти. Это то, что они объединили Украину. То, что страна была разделена на Восток, на Запад, на Донецк, на Львов, то только... На прошлой неделе, когда бастовали одновременно шахтеры-инвалиды Донецка и митинговали предприниматели Львова, показала, что страна едина. И задача наша сегодня – это максимально сформулировать единый план действий, предложить единый план действий и чтобы каждый человек видел, что происходит какие дальнейшие будут э, проходить э, действия, какие будут приняты законы, что мы сделаем. И я уверена в том, что фундаментом всего должна стать сегодня новая экономика, новые возможности, но новая экономика каждого человека. Не макропоказатели, которыми манипулирует сегодня власть, а непосредственно показатели кошелька каждого человека. Сегодня люди за два года открывают свой кошелек видят с каждым днем э, все меньше товара они могут купить за те же э, деньги, мизерные деньги, которые получают. Не растут заработные платы, не растут пенсии, э, а растут цены. И тем самым жизнь каждого человека, экономика каждого человека ухудшается. Поэтому только единая программа действий, э, экономическая программа, план э, новой экономики позволит э, сегодня и людям увидеть перспективу и увидеть будущие возможности нашей страны. Еще вот так, за два года, я бы сказала так, покрашение життя и почую кожного. Сегодня видно исключительно из окон администрации президента, из окон кабинета министров, перспективы и э, результаты их покращения. И из окон простого человека сегодня видна неуверенность в завтрашнем дне, неуверенность в рабочем месте и бесперспективность. Поэтому эту ситуацию э, поменять, э, серьезно поменять можно. Тем более сейчас, когда говорю, страна едина, когда люди все абсолютно понимают, что нужны кардинальные изменения.